Всем привет! В процессе изготовления часов оказалось, что стрелочек у нас нет. Пришлось стрелочки делать самому. Нам помог плоттерная резка. Я взял пленочку, нарезал из пленочек стрелочек, приклеил их на кусочки латуни. И еще одна проблема: отсутствует фрезерный станок. Выход из положения: вот такая вот микродрель, набор фрез, боров так называемых зубных, медицинских. Хороший друг подарил мне их 2 года назад. Пригодились. И необходимы вот такие вот буры, тоже медицинские. Что за металл, не знаю. Ну, болтать долго не будем. Покажу, как это делается. Ну вот как-то так выглядят стрелочки после полировки. На мой взгляд, в принципе, неплохо. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.